Нескончаемые горы мусора в городах и океанах, воздух, которым просто невозможно дышать, проблемы со здоровьем – все это последствия деятельности людей. Человечество позволяет себе сливать отходы в водоемы, сжигать токсичный мусор, вырубать леса, строить ядерные станции. И, конечно же, все эти действия имеют огромное негативное влияние на окружающую среду. Планета начинает меняться и гибнет. А все потому, что человек возомнил себя хозяином Земли. Сегодня развивающиеся страны тратят миллионы и миллиарды на улучшение экологии в своих странах. Бедные страны все больше утопают в тоннах мусора. Давайте вместе разбираться со списком самых загрязненных городов планеты. Поехали! Кабул, Афганистан. Конечно же, военные действия не могут не оставить свой след. Они стали настолько регулярными, что люди к ним привыкли. Поэтому самый крупный город Афганистана стал одной большой свалкой. И жители города и предприятия сбрасывают отходы в реку Кабул, которая сегодня выглядит как большая лужа. Большинство людей живут в маленьких постройках без света и воды. Над городом постоянно скапливается смог. А все из-за того, что люди готовят еду на печках. Ими же и топят дома. Не так давно, благодаря западным странам, Кабул превратился в большой промышленный центр. А где много заводов, там много и отходов. Именно из-за этого, еще из-за старого транспорта и некачественного топлива, город превращается в одно сплошное скопление выхлопных газов. Тетево, Северная Македония. В этом небольшом городе находится сталелитейное предприятие. Именно оно сильно загрязняет воздух. Несмотря на это, правительство страны разрешило владельцам предприятия не торопиться с установкой очистительных фильтров. Экология города ухудшается, люди даже выходят на митинги, но ничего не помогает. Предприятие продолжает работать и загрязнять воздух. Вдобавок к этому устаревший транспорт добавляет огромное количество выхлопных газов, а отсутствие центрального отопления привело к тому, что люди топят дома углем и деревом. В зимнее время экологическая ситуация еще ухудшается, ведь на территории всей страны работают угольные электростанции. Из-за этого в атмосферу происходит выброс взвешенных частиц и сажи. Фаридабад, Индия. Куда же без Индии в нашем антирейтинге? В Фаридабаде проживает более миллиона людей, которые вынуждены дышать ужасным воздухом и пить грязную воду. Здесь налажено производство холодильников, мотоциклов, тракторов. Из-за постоянных выбросов в атмосферу выхлопных газов, промышленных отходов, сжигания мусора, город стал очень пыльным и грязным. Царившая нищета вынуждает людей мыться и стирать одежду в реке. В эту же реку сбрасывают мусор и отходы. Многим людям приходится пить воду из реки. Акбокблаши, Ганна. Здесь вы найдете самую большую свалку бытовой техники на Земле. Ежегодно сюда привозят более 200 тысяч тонн сломанной электронной техники, которая выделяет около 130 тысяч тонн токсичных отходов, в основном свинца. На сегодня эти объемы постоянно увеличиваются. Аккра, Ганна. Аккра – столица Ганны, с более чем 2-миллионным населением. Здесь тяжело дышать. Виной этому развитое металло- и деревообрабатывающие, нефтеперерабатывающие и автомобилестроительные предприятия города. Но главная причина загрязненности – это сжигание отходов. Здесь находится огромная свалка бытовых отходов, и чтобы получить алюминий и медь, местные жители выжигают их из старых приборов. Из-за этого в воздухе образуется токсичный дым, который со временем просто убивает людей. Большинство таких добытчиков умирают молодыми из-за отравления ядовитыми парами. Газиабад, Индия. В этом городе люди буквально ходят по мусору. Вдобавок еще и густой смог, который стоит над городом. Воздух сильно загрязнен из-за сжигания мусора. Его настолько много, что даже его сжигание не решает проблему, а только делает хуже. Вредят атмосфере города еще и промышленные выбросы. Дакка, Бангладеш. В этом городе напрочь отсутствуют очистительные сооружения. Именно поэтому все отходы и мусор жители скидывают прямо в реку. Здесь просто невозможно жить. Постоянный смог над городом из-за выхлопных газов и предприятий, ужасный запах гниющего мусора в воде. Все это делает жизнь местных жителей невыносимой. Бейрут, Ливан. Бейрут сегодня – это торговый центр и морской порт Ливана. В этом густонаселенном городе воздух очень загрязнен из-за машин.
Но главная проблема города — это тонны мусора. Мусор здесь везде, а над городом стоит пыль и смог. Для борьбы с отходами правительство страны решило сжигать мусор на свалках. Если вы захотите искупаться в море, не советуем вам это делать. Это весьма опасно, ведь воды здесь загрязнены тяжелыми металлами. Они попадают в море с соседских предприятий и полей. Ранипет, Индия. Ранипет, Индия. Этот небольшой городок страдает из-за завода по переработке кожи. Отходы, содержащие канцерогены, попадают со свалки в грунтовые воды. Из-за этого земля и вода здесь отравленные. Людям приходится пить эту воду и заниматься сельским хозяйством на такой земле. Недавно правительство страны решило закрыть один цех завода, но ситуация практически не изменилась. Поэтому руководство завода обязали создать проект, который поможет снизить количество токсичных отходов. Ла-Ороя, Перу. Маленький город, находящийся перед Андами, в начале 20 века стал металлургическим центром. Здесь много лет успешно добывают цинк, медь и свинец, но совсем не следят за экологией. Поэтому окрестности Ла-Ороя выглядят печально. Выжженная земля без растительности. В этом городе детская смертность самая большая на планете, ведь количество тяжелых металлов в крови у населения превышено в разы. Тяньин, Китай. В этом городе ежегодно добывается огромное количество свинца. Здесь, в центре металлургии, жители просто окутаны дымом, а на расстоянии 15 метров уже ничего не видно. Но и это не самое печальное. Земля в городе пропитана свинцом, который попадает в кровь и может привести к слабоумию. Более чем в 20 раз превышено допустимое содержание пшеницы, выращенной на сшедших полях. Местное население часто вялое, забывчивое, раздражительное. Все это из-за огромного количества металлов в крови. Хо-Ши-Мин, Вьетнам. Местное население этого города постоянно страдает от хронической болезни легких. Этому способствует огромное количество транспорта на дорогах, выбросы в атмосферу промышленных и строительных предприятий. А постоянные строительные работы способствуют большому количеству пыли и шума в городе. Сукинда, Индия. Более половины воды в этом городе содержит опасную для жизни дозу хрома. Согласно анализам, около 2/3 болезней местного населения вызваны огромным количеством хрома в крови людей. Линьфэнь, Китай. Раньше Линьфэнь можно было назвать раем на земле. Но сегодня это совсем наоборот. С конца 70-х годов здесь началась работа угольных шахт. Местные жители постоянно ходят в респираторах и не снимают их и дома, а если повесить белье сушиться на балконе, то вскоре оно станет черным. Здесь процент больных раком значительно выше, чем в других китайских городах, а на улицах тяжело что-то рассмотреть из-за густого смога. Улан-Батор, Монголия. В Улан-Баторе все те же проблемы, что и в других загрязненных городах. Здесь производят практически половину промышленной продукции Монголии, а еще огромную часть электроэнергии на ТЭЦ. Местные жители греются углем плохого качества из-за отсутствия отопления, поэтому зимой воздух чересчур загрязнен. В городе нет завода по переработке мусора, поэтому проблема утилизации мусора здесь распространена. Его очень много, и чтобы от него избавиться, люди просто сжигают отходы. Все это серьезно вредит экологии и здоровью людей. Норильск, Россия. В Норильске средняя продолжительность жизни на 10 лет меньше, чем в других российских городах. Это неудивительно, ведь ежегодно в городской воздух выбрасывается около 1000 тонн оксидов никеля и меди, и еще вдобавок более 2 миллионов тонн оксида серы. Воздух здесь очень загрязнен, что, естественно, сказывается на здоровье, качестве и продолжительности жизни местного населения. Чернобыль, Украина. Почти 35 лет прошло с момента катастрофы в Чернобыле. Но это место еще долгие годы будет невозможным для жизни. С виду там не все так печально, нет мусора, нет выхлопных газов. Но в воздухе содержится стронций и цезий. И еще больше 10 радиоактивных элементов. Если здесь прожить некоторое время, легко можно заболеть лейкемией или другим раковым заболеванием. Кабве, Замбия. В начале 20-го столетия здесь были найдены залежи свинца, и весь прошлый век местные жители добывали и выплавляли свинец. Так как производство никто не контролировал, в атмосферу попало огромное количество токсичных отходов.
Несмотря на то, что уже несколько десятков лет назад все предприятия закрылись, последствия деятельности людей сказываются на местном населении и сейчас. Так, в 2006 году в крови детей, проживающих в Кабве, обнаружили кадмия и свинца в 10 раз больше. Своей бездумной деятельностью и постоянной жаждой наживы человечество навредило не только окружающей экологии, но и самому себе. Поэтому сейчас мы видим города и океаны, утопающие в мусоре, людей, пытающихся избавиться от мусора и сжигающих его, что приводит к другим катастрофам. Человечество возомнило себя хозяином планеты, за что сейчас и расплачивается. А вы как считаете, получится ли у нас в ближайшее время решить проблему с мусором и с выбросами в атмосферу, чтобы следующее поколение смогло дышать чистым воздухом и пить чистую воду? Было интересно? Тогда скорее жми на колокольчик, чтобы не пропустить новое видео. Всем до встречи!